Взлетная тяга каждого из них составляла рекордные для того времени 18,5 тонн сил. На этапе проектирования этого самолета-гиганта конструкторы Lockheed имели возможность выбрать поставщика двигателей. Компания General Electric предложила турбовентиляторный TF-39, который уже проходил наземные испытания. Альтернативным вариантом был двигатель Pratt & Whitney JT9D, но он был только на бумаге. Оба двигателя обладали сравнимой взлетной тягой, но при этом двигатель General Electric обладал большей степенью двухконтурности. В результате Lockheed для своего C-5 Galaxy выбрали TF-39. Двигателю JT9D было суждено появиться на первом в мире реактивном широкофюзеляжном пассажирском лайнере. Компания Pratt & Whitney стала